Итак, ребятки, все подтягиваемся, собираемся. Многие пишут, что не приходят оповещения, но, во-первых, я не выставляю заранее трансляции, да. Во-вторых, может с Ютубом что-то происходить. Вот. В-третьих, у меня такое ощущение, что здесь уж кому надо, те попадают. Знаете, воля случая. Вот так вот как-то. Вот такая вот тематика у нас сегодня. Что по поводу качества звука, видео и не глушит ли музычка ваши нежные ушки. Расклад я сделаю, скорее всего, на один вариант. Давайте пороем, да? Скроем вот такие вот моменты. Интересно же и себя похуесосить, да? Не только враженок. Иногда полезно. Итак, не будем долго бла-бла-бла. Давайте со стороны, с точки зрения высших сил, да, вот так вот. Но здесь не высшие силы, здесь определенные боги. Давайте так скажем. Что вы должны понять и принять в себе? Возможно, от чего-то отказаться, что-то изменить и в какую сторону? Внести для себя ясность, с кем стоит дружить, кого стоит любить, а кого нет. Вы должны решить свои проблемы внутри себя. Основополагающее качество для вас – это искренность чувств и честь. Проработать свое величие. Урок на самозначимость. Также проработка эгоизма, тщеславия, гордыни. Что вы должны проработать в себе? Вы должны понять, что вы сами по себе. Сами для себя самый лучший друг. Вам не нужно дополнение. Вам не нужен еще кто-то для того, чтобы вы были стабильны. Для того, чтобы вы были гармоничны. Карты переворачиваются. Вы должны осознать, что вся власть только в ваших руках, что влияние кого бы то ни было, это лишь ситуации, с помощью которых вам дают пендель, вас подначивают. Подначивают набрать свои обороты и, наконец-то, определиться с целью своей жизни. Вы должны к чему-то приблизиться. Определить, что для вас важно, а что нет. Вы должны двигаться вперед. Не должны впадать вот в эту какую-то апатию, самобичевание, да, самозаморочки. Принятие себя, каким бы вы ни были. Вам хочется материться, вы материтесь. И плевать, что скажут другие. Вы хотите высказаться, вы это делаете. И плевать, что подумают другие. Вы должны начать делать что-то, что важно в первую очередь для вас. Не нужно отталкиваться. Я, великая благодетель, вкладываюсь в то, чтобы помочь людям. Опять же таки, как вариант. Игрища в святость – это состояние жертвы. Это попытка обелить самого себя в своих глазах перед теми силами, которых ты боишься. Это высшая сила.
Еще что? Вы должны принять в себе, что ваши планы могут провалиться, что вам может понадобиться 1000 и еще один раз, прежде чем вы получите то, что вы желаете. Прежде чем вы достигнете того, чего вы желаете, прежде чем вы станете тем, кем вы желаете. Не нужно опускать руки после первого же провала. И прям в этих энергиях пребывать. Потому что кому-то это на руку, потому что кто-то именно этого вашего состояния очень жаждет. Потому что есть люди без царя в голове, которые наоборот считают, что у них власть, что они имеют право, что они справедливость несут, что прям чуть ли не они решают, кому умереть, а кому воскреснуть. Понимаете? Идиот всегда уверен в себе, мудрый всегда сомневается. Но в постоянных сомнениях жить здесь категорически запрещено, ибо если вы не воплощаете свою идею, с кем-то ею поделились, либо просто вот появилась идея, а вы сидите, да нет, завтра начну, да нет, блядь, с понедельника. Все, у вас ее пиздят, у вас ее воруют. И вы потом сидите, ну не успел, ну и ладно. Да нет, не ладно. Вот знаете, прежде чем я открою вот эту карту, я хочу сказать ситуацию определенную. Через поток один человек получил информацию, у него было желание, порыв сделать вот это и вот это. Замешкался, побоялся, застеснялся, остался в каких-то своих вот этих оморочках. И по потоку это все передали другому человеку. Да, если через тебя не проходит эта информация, она передается дальше тому, кто ее передаст. Но помни о том, что всегда одна и та же информация через призму определенного качества каждой души передастся своеобразным образом. И если взять одну идею, то один человек ее преподнесет в красном цвете, а другой, не знаю, в розовом, третий в фиолетовом, в желтом, понимаете? И когда другие люди начинают сопоставлять, что к чему в этом мире, натыкаясь на вашу информацию, на ваше детище, на ваши знания, они начинают привносить нечто новое на основе вашего. То есть, понимаете, это как взять, допустим, $10, верно их вложить и на выхлопе получить 1000 миллионов. Только не в свое рыло. Я имею в виду в значении поколений. Понимаете? Как-то так. Видите, сразу идет наказание. Для кого-то конкретно, ребятушки, здесь нужно принять тот факт, что вам пришла пора кого-то наказать. Не без этого. Пришла пора побыть в отчаянии, в слезах, в печали. Ну, просто побездействовать. Да, возможно, пожалеть себя. Но дать себе какой-то срок на это. Кому-то нужен отпуск. Кому-то нужно, наоборот, отойти от вот этого наказания, когда я всех сметаю своим мечом. Потому что я обижен. Потому что у кого-то лучше, чем у меня. Потому что я достоин того, что есть у кого-то. У соседа всегда трава зеленее. Вы не знаете, как кому что дается. Бойтесь пройти чужим путем.
в погоне за тем, что вы хотите из-за своей зависти. Бойтесь, ибо чужой путь вам неведом. Там, где пройдет один, второй умрет. Понимаете? Здесь именно, если взять по энергиям, свет, энергия, тьма, баланс. Нужно уметь проходить каждую энергию, возвращаться и всегда по восьмерке, понимаете? По восьмерке, по жизни существовать. Не нужно пребывать в чем-то одном. Я светлая персона, я стабилен, я хочу, допустим, лишь процветания, бизнес и тому подобное. У меня есть цель, у меня есть силы, я все смогу. Нужно давать себе отдохнуть. Нужно позволить себе быть ленивой жопой, но на определенное время. Не нужно кричать, что у меня много энергии, не разбазаривай ее. Не нужно кричать, что я только светлый, ибо в тебе есть и темное. Не нужно только махач устраивать, у кого-то что-то пытаться забрать, потому что тебя чего-то лишили, тебе что-то не додали. Нужен баланс. Сегодня что-то мы в глобальные вопросы въезжаем. Давайте, что нужно оставить за своей спиной? Обессиливание. Вот у кого-то получилось, у меня нет. Или же, я сильнее всех. Одна крайность и вторая. Не нужно пытаться кого-то в чем-то переубедить, в ком-то увидеть лучшую либо худшую сторону. Понимаете, здесь очень даже все интересно. Любого человека, которого вы любите, все равно кто-то когда-то назвал тварью за его поступки. И в обратном порядке, понимаете, происходит. Не нужно пытаться быть душой компании, если компания это ни о чем и не отвечает вам. Не нужно стараться быть частью чего-то. Вы должны стать целостными наедине с самим собой. И если вам нужно прореветь в подушку 10, 13, кому-то 3 года, пока вы не осознаете это, именно так и будет происходить. Пока вы этому не научитесь, вы не встретите свою вторую половину. Вы даже не сможете встретить близких вам по духу людей. Пока вы не научитесь принимать себя со всех сторон, таким, каким вы есть. Тарам-пам-пам. Идем дальше. Грааль забытых историй. Занырнем в полную тьму, да? Что вам нужно понять, глядя на своего врага, на его поступки? Живете часто прошлым, вспоминаете, о чем-то сожалеете, погружены в эти эмоции, вас легко на них высадить. Либо же вы жалеете о чем-то, либо же вы вспоминаете, либо же вы что-либо предвкушаете. Вот у меня один раз получилось, еще раз получится, я буду счастливым. Понимаете, вот я проверну эту аферу, как тогда, вот тогда, лет 5 назад, и я буду счастливым. Нужно учиться быть счастливым в моменте, здесь и сейчас. Счастье – это не то, что приходит, блядь, стучится в окошко с весенним лучиком солнца. Нет, счастье – это то, что вы создаете сами, внутри себя. Можно стать счастливым, глядя на пламя свечи.
Можно стать счастливым, глядя на бомжа, который роется в помойке. Вариантов уйма. Вопрос в вашем желании и в вашем самонастрое. А вот почему я не понял, не поняла, что там меня предадут. А вот почему я такой доверчивый. А вот почему они не идут навстречу. Да неважно. Это было и осталось в прошлом. А прошлое всегда должно оставаться в прошлом. Всегда. Понимаете, здесь такое ощущение, что многие люди в это возвращаются, потому что преобладает вот это состояние невротика. Я хочу покоя, я хочу счастья, стабильности, радости. Я хочу, как в сказке, у Золушки, блядь, у Аладдина, да плевать. Понимаете? Либо у Паши, у которой вот на днях себе позволил купить 3-й Мерседес последней марки. Вот у него жена лучше. Неважно, на что вы там опираетесь. Недостижимый покой. Почему это происходит? Потому что я получу вот это, и я стану счастливым. Я заработаю денег на это, и я стану счастливым. Вот когда я это, тогда я стану счастливым. Нет. Вы проебываете свою жизнь на самом деле. Это не означает, что вы не должны ставить цели. Это означает, что вы не должны быть на них помешанными. Вы должны наслаждаться собой, жизнью, миром, пространством, тем, что вы имеете здесь и сейчас. Всегда этот сраный недостижимый покой. Знаете, как он достигается? По щелчку пальцев, когда вы научитесь отключать свой разум. Отключать от проблем, от своих желаний, от своих каких-то слишком заезженных пластинок. Научиться их выкидывать нужно, понимаете? И в один прекрасный момент, сидя на самой ненавистной работе, осознавая, что вы умеете это, вы сможете становиться счастливым и в 10:31, и в 15:06 по часам, да в любую минуту, когда вы этого захотите. Как только вы начинаете так над собой трудиться и работать, себя прокачивать, меняется пространство. Вас увольняют, либо выпихивают, либо задалбывает вас ситуация со всякой швалью, с какими-то интригами на работе, и вы говорите себе: все, хватит, мать вашу, мне так жить надоело, и я заебался тратить на вот это в свою жизнь, лишь из-за своих страхов не найти новую работу. Вот этот вот недостижимый сраный покой и есть пища для бесов. Вот это вот жизнь прошлым и есть пища для бесов. Достигнуть покоя просто. Пробуйте. Вот прям учитесь. Я не знаю, видел это кто-то или нет. Меня в свое время на это натолкнул один из сериалов «Дневники вампира». Да, я знаю, сопли. Своеобразный сериальчик, но иногда интересно и в таком посидеть. Там была интересная ситуация с этим Йеном. Кем он там был, я уже не помню. Когда он отключил свои чувства и эмоции. Меня это очень поразило. А почему же люди не умеют это делать? Зачастую мы делаем как? Я обижен, меня предали, все, теперь я бессердечная мразь, пошли все нахер, я въебываюсь в работу, не нужны мне дети, семья, счастье, любовь, понимание, меня все предадут рано или поздно, я закрываюсь, схлопываю свою душу, сердце, и в итоге человек рано или поздно превращается в деграданта. Это не выход. Нужно переживать, переболеть, перессаться, перепсиховать то, что тебя предали, и идти с этим, но без этого дальше. Вот когда он перестанет изменять, я стану счастливой. Нет, ты станешь счастливой, когда возле тебя не будет человека, который тебя предает. А ты боишься себе в этом признаться. Ты боишься просто взять ответственность за свою жизнь. Это вот, на таком вот примере Любятины, думаю, это самое основное.
Все это происходит из-за того, что в свое время вы предали сами свою духовность. Вы позволили себе находиться в 15-м аркане и не видели стоп-кранов. Вы где-то пережали в темных энергиях, потом резко решили поменять себя, свою жизнь, и с черного в белое. Помните сказку о коньке-горбуньке, когда он там прыгал из молока, да, в ледяную воду, из кипятка в молоко, да, из молока в ледяную воду? Я не спорю, такое возможно на скоростных вибрациях человека, осознание, переживание проблем, ситуаций, эмоций и дальше, дальше, дальше и быстрее, понимаете, скорость вращения энергии. Это возможно лишь тогда, когда человек себя поднимает выше по вибрациям. Вы просто быстрее это все прорабатываете, не зацикливаетесь на каждом пункте. Но это не делает вас бесчувственным, безэмоциональным, циничным. Это не делает вас предателем. Это не делает вас крайне разочарованным во всем мире, во всех людях. Вы просто понимаете, что ничто в этом мире не вечно. Все циклично, оно меняется. Понимаете, это вот из области тоже на днях слышала такую штуку. Сосед подошел к мужику, и я своими словами, может кто-то это слышал, главное, чтобы суть вы уловили. Сосед подходит к мужику и говорит: слушай, вот тебе не повезло, твой сын сломал ногу, да, какой ты там бедный, несчастный. А мужик говорит: может быть. На следующий день к этому мужику приходят из военкомата забрать этого сына в армию, но не могут ввиду того, что у него сломана нога. Приходит к нему сосед и говорит: слушай, ну как тебе повезло все-таки, а? Если бы он не сломал ногу, его бы сегодня забрали в армию. Мужик стоит и говорит: может быть. И эта цепочка событий может происходить дальше, дальше и дальше, понимаете? То хорошо, то плохо. Тьма, свет, вверх, низ. Среди этого нужно уметь балансировать. Вы когда-то сделали что-то, что противоречило, за что вы себя корите, за что вы себя, понимаете, грызете, самоуничижаете. Вы пошли на поводу своих инстинктов, вы кого-то растоптали, вы кого-то унизили, кого-то предали. Понимаете? Возможно, даже самого себя. Даже самого себя. Когда вам, допустим, там мать диктовала, в какой институт и на кого идти учиться, а вы не отстояли себя, и все, пошла вот эта точка невозврата. Ситуаций может быть множество. Неконтролируемая агрессия. Здесь проживание 15-го аркана было. А неконтролируемая агрессия нами не принимается тогда, когда в детстве нам говорят, что вот психовать это плохо, плакать это плохо, как ты себя ведешь, это некрасиво в обществе. Поняли, куда копать? Я надеюсь, поняли. Ты такая какая-то не такая. Если ты вот это сделаешь, проявишь так свои эмоции, ты какая-то не такая, там, что люди скажут. Не кричи, не прыгай там, веди себя прилично в обществе, иди спокойно, осанку держи. Понимаете, вот это вот все убивает личность. Потом человек растет, и это выливается в определенный момент в эту неконтролируемую агрессию. Начинается 15-й аркан запускаться в жизни, человек попирает духовность, потом сам себя бичует и влазит в невротические отношения. Друзья, работа, там, где его унижают, он как будто сам себя наказывает. Надеюсь, всем понятно. Начинаются дальше психологические расстройства. То есть страх того, что я какой-то не такой, что это не мое, а что я вижу, а этого быть не может, а меня этому не учили. Расширяйте свои горизонты. Психи на самом деле могут видеть разные миры. Понимаете, это люди, которые стоят на стыке миров. Проблема в том, что мы их не понимаем.
Психи — это те люди, которые не справились психологически с управлением абсолютно различных энергий. Вот как будто вы стоите в косяке дверей, вот в косяке дверей, рядом стоит по левую сторону, допустим, дьявол, Люцифер, а справа стоит архангел Михаил. И человек, понимая все это, неподготовленный, начинает съезжать крышей, вместо того, чтобы научиться понимать и одних, и вторых. Внутри себя, в обществе, в своей семье, в окружении. Следующий аспект. Я не профессионал. Никто сразу не был профессионалом. Мы сейчас не говорим о гуру, о ламах, о духовных великих учителях. Мы не говорим о уникальных личностях, у которых был дар изначально. Но возьмите Леонардо да Винчи. Вы думаете, что он нарисовал свой первый рисунок, совершил свой первый проект технологический, зарисовал его, и все ему поаплодировали? Его приняли и сказали: «О, да, мы тебе верим, так оно и будет». О, нет. Это потому, что человек поставил себе цель и сказал: пошли все нахрен. Я так вижу. Все. Понимаете? Вижу цель, не вижу препятствий. Вот у меня не получится. Вот я ничего не знаю. Вот это тяжело. То, что ваше, эта информация будет вам очень легко даваться и запоминаться. Ну и дальше, мальчики и девочки, тут можно всю колоду, конечно, выкладывать. Выпала неумеренность. Понимаете? Вот по вот этой колоде, помните, умеренность выпала в конце, баланс, а здесь неумеренность, то есть когда вы не можете держать баланс внутри себя. Опять же, из огня до в полымя, то есть из крайности в крайность. То я заедаю свои страхи, допустим, то я на нервах и могу курить и пить кофе несколько недель, и не хочу ничего жрать, потом начинаются проблемы с желудком и, ну, короче, цепная реакция. Когда все мало, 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 потом вот допустим, сейчас я объясню, еще на каком хорошем варианте. Человек, который орет: да все не правы, да я всех порублю, да у меня есть санкции, да я тут темный, охеренный, справедливый, великий могуй. Когда напивается, становится доброй феей. Почему так происходит? Потому что человек не приемлет себе светлую сторону, потому что он считает, что как только я доверяю, меня предают. Мне больно, я закрываюсь, я абстрагируюсь, я обозляюсь. Рано или поздно эта маска срастается с человеком, становится частью его характера, в итоге превращается в привычку. Привычка составляет каждую минуту жизни. Уходят года на то, чтобы себя поменять. Почему добрый человек по жизни, старающийся всем угодить, напивается и начинает хуярить всем рожи? Встревать в какие-то ситуации, понимаете, провоцировать кого-то. Все в точности наоборот. Я не принимаю свою темную сторону. Я пытаюсь всем быть выгодным, удобным и всепонимающим, всеобъемлющим. Потому что только так меня будут любить люди. Если они на меня тыкнут и скажут, что я какой-то не такой, я только ссусь и глухой, и все, это для меня просто трындец. Это стыд, стыд, стыд и срам. Так нельзя, нельзя, нельзя. Все меня должны любить. Ну и под занавес переходим к Таро Веретника. Ого, комментарии какие. Ребят, я чуть попозже почитаю. А то так уже неплохо там простынка образовалась.
Давайте, что предки духи рода могут сказать по этому вопросу? Очень интересно. Не нужно слишком быть открытым, но и не нужно слишком быть зажатым. Что-то оставляйте в загадке. А что-то наоборот нужно раскрывать в себе. Знаете, здесь не нужно пытаться быть, блядь, неуловимым мстителем и, ну, как носки, да? Как там есть вот эта шутка про носки, что меня легко потерять, сложно найти, блядь, и тому подобное. Маски. Что еще? Здесь следующий аспект. Карта предательства. Научитесь четко видеть тех, кто предает вас, и четко признавайтесь себе в том, что предавали и вы, и себя, и других людей. И сможете предать для того, чтобы вам полегчало. И да, вы хотите отомстить и предать, как предали вас, чтобы вам полегчало. И да, мне надоело, что человек меня предает, поэтому я не хочу, чтобы он был в моем окружении. Опять же таки, две крайности. Обмывание костей. Можно говорить долго, но не пиздите много, не пиздите мало, пиздите средственно. Аскезу на молчание попрактикуйте. Начните хотя бы с одного дня, с одних суток. Вы посмотрите, как будет меняться ваша жизнь. Актуально для дам, даже для мужчин, которые языком трепятся обо всех, везде. От этого услышал, туда отнес, тут и живет этим. Человек, который боится закрыть свой рот, ибо тогда ему придется встретиться со своими мыслями. Человек, который подсознательно убегает от своей совести. От того, чтобы признать, что да, я предал, да, я облажался, или да, предали меня, и я позволил это сделать, я не остановил эту ситуацию, я пасанул, я испугался, я разрешил прокатиться у себя на шее, но меня это не устраивает, и я смолчал. Нужно принимать в себе и то, что... Как сказал мне духовный учитель в свое время, на мой вопрос, существует ли ложь. Мне ответили, что лжи не существует, как бы это ни парадоксально звучало. Существуют слова и их последствия. Можно словами человека воскресить и дать смысл жизни. Также словами можно человека заставить убить себя. Лжи не существует, существуют слова и их последствия. Элементарно просто. Дорогая, привет, мы с тобой живем 20 лет в браке, но я трахаю другую. Я не знаю, люблю ли я ее, но я тебя предал. Слова и их последствия. Или же, дорогая, мы с тобой 20 лет в браке. Да, я задерживаюсь по ночам на работе. Да, мне нужно срочно уехать. Да, у меня работа, я занят. Не поднимают мне зарплату. А при этом у человека есть деньги, любовница, бухло и тому подобное. Чувствуете разницу? И при том, и при другом случае развалится этот брак. Вопрос в том, с какими последствиями. И кто как из этого выйдет. С достоинством, по чести, либо же как последняя мразь. Ой, мне приснился следующий пункт. Ой, мне приснился сон, как вот этот человек, вот там, вот то-то и то-то. Мне, наверное, показалось. Нет, вас атакуют, и вы не приемлете интуицию. Вы закрываетесь от потока информации, от глаза предка вашего рода. Или же
Меня, блядь, атаковали, мне сделали порчу, венец безбрачия, поэтому у меня нет мужчин, поэтому я нелюбима. Да нет. Какого хрена я не могу, допустим, забеременеть, тоже как вариант. Вот почему у меня нет детей. Проработай себя. Я уже себя проработала. Это все вокруг виноваты, блядь. Понимаете? Вопросы с тем, что нужно принимать и то, что вы можете и должны атаковать, и то, что вас могут и будут атаковать те, в кого вы верите, кому вы доверяете. И что вы имеете право атаковать, но не превышать полномочия ни в том, ни в другом случае. Ну и давайте закончим разочарованием здесь. Нужно принимать этот факт, что мы сами себя, бывает, порой разочаровываем. Это, знаете, я не знаю, что там будет, если я прыгну с этой скалы, но даже если я ошибусь, значит, я и найду выход, как изменить эту ситуацию. Если я накосячу, значит, будем решать проблему. Да, я разочаровывал и разочаровывался. И да, это будет происходить в моей жизни еще не раз. Не нужно этого бояться. Допустим, у вас неудачный брак. Опять любятина, это очень актуально. Почему сейчас объясняю, ребята. Все начинается с неудачных подружек, друзей. Вообще-то из семьи начинается. Но явнее всего это вот на таком примере показать. Потом начинаются неудачные отношения, неудачно выстроенные семьи. И тогда люди начинают задумываться, какого хера происходит в моей жизни. И начинают копать информацию. Ангел-хранитель на дне. Проработка еще знаете на что? На то, что вы под защитой. И еще не всегда от вас все зависит. Порой вы ни черта не решаете. И обратная сторона медали. Порой именно вы решаете, умереть вам или воскреснуть. Это зависит от вашего разума, от силы вашего духа. Любую болезнь можно преодолеть. Любая болезнь – это лишь последствия определенных изменений в вашей ауре, в вашем биополе. Так вот, насчет любятины. О чем я говорила. Разочарование. Вы прошли неудачный брак, вы посидели в отшельниках, вы выросли над собой, над ситуацией, простили, либо отомстили, неважно. Вы успокоились. Вы встречаете свою вторую половину. Вы начинаете жить с ней. Вы открываетесь человеку. Хотя знаете, что вы даже здесь не застрахованы от разочарования. Вас ничто не застрахует от того, что вы проживете 5 лет, либо 2 года в идиллии. Человек придет и скажет, что он вас предал. Ваши действия. А вот здесь главное – быть в балансе. Если у вас стоит цель идти своим путем, уважать себя и границы, вы никогда не останетесь с этим человеком, как бы дорог он вам ни был. Если же вы говорите, да хрен с ним, прорвемся, бывает, переживем, значит, вы принимаете это разочарование, но не мстите дальше. Это очень тяжело сделать. Зачастую люди любят отомстить. Изысканно, из-под тишка. Надеюсь, вы меня услышали все правильно. Вот такой вот сегодня расклад интересный. Как говорится, каждому свое, да. Надеюсь, каждый для себя что-то услышал в этом всем. Естественно, не на все колоды, ребят, иначе здесь можно разговаривать и прорабатываться часами. Пока что вот так. Возможно, периодически будем делать именно вот эту тематику расклада. Мне кажется, она
ну, нужно будет, что именно сейчас, в данном моменте, либо при соприкосновении с этой вражиной, лично мне нужно в себе принять, понять, осознать, изменить, куда хотя бы думать, куда копать свою эту долбанную кукушку, разгребать этих тараканов, да, и, ну, по полочкам их раскладывать. Потому что я понимаю, что что-то здесь не так, что-то меня не устраивает. Если меня что-то выкарабливает, по какой причине это происходит? Почитаю ваши комментарии. Ольга, вы пока плакали полгода, вам нужно просто было себе дать срок. Возможно, эти полгода и были вашим сроком, после которого вы сказали себе, все, ну как бы хватит, что-то здесь не так. Просто при любых своих эмоциях вы должны дать себе срок. НК, вам не нужно быстро учиться прощать недостойных людей. Не нужно прощать, если вы не можете этого сделать. Если вы считаете, что справедливость не восстановлена, и вы чувствуете, что у вас убыло, и эта пустота не заполнена. Это фейк, а не прощение. Это навязанная религия и стереотипность. Вы не должны этого делать. Вы успокоитесь лишь тогда, когда вы вернете то, что у вас украдено, у вас отобрано. И это нормально. Вот это вам надо просмотреть в себе. По поводу поддержки друг друга. На самом деле, это очень тонкая грань, потому что никто в этом мире никому ничего не обязан. Но по факту мы обязаны в первую очередь сами себе. Мы не обязаны любить своих родителей, они не обязаны любить нас, но мы это делаем. Мы не обязаны любить своих детей, но мы это делаем. Вопрос лишь в том, каковы ваши приоритеты. Вот и все. Марьян, вы только начинаете, но вы понимаете, что это возможно. Возможно, раньше вы думали, что вы всю жизнь будете несчастливы и сжирали себя. Ольга, у вас урок очень классно сейчас проигрывается на тройку пентаклей из колоды Таро Нефертари. Не ищите. Понимаете, из этой семьи вас любой может поддержать, а через 2 дня сделать на вас порчу насмерть. Это тоже. От этого никто не застрахован. Вы должны стать целостным. Не ищите семью извне, она внутри вас. Ваша семья, ваши предки, ваши духи рода, боги. Понимаете? Ваши дети, если таковые есть. Потому что это кровь от крови, плоть от плоти. Хотелось бы думать, да, что семья, но поверьте мне, если подвернется возможность, то каждый проявит свою личину. Каким бы целостным здесь на канале не было сообщества.
Но, все равно останется костяк, который действительно будет, ну, по кодексу, по чести и по справедливости. Который именно костяком и останется, да. Но поверьте, их будет очень мало, этих людей. Далеко не так много, как вы думаете. Вот видите, Кассия, да, абсолютно вы правы, мстят просто за талант, мстят за то, что у вас есть что-то из того, чего нет у них. Да просто потому что, блядь, не знаю, вы можете себе позволить улыбаться и быть счастливой, а у кого-то вечные там войны, какие-то драчки, какие-то срачки, понимаете? Ну, не знаю. И опять же таки, я не знаю, почему этот пример у меня в голове прям... Вы можете быть счастливы, подтираясь, уж простите меня, самой дешевой туалетной бумагой, а человек будет срать в золотой унитаз, и он не будет счастлив. И завидовать вам при этом. Так что... Мстят, потому что... Мстят те, которые видят в другом отражение своих либо сильных сторон, либо слабых. Вот я не могу быть таким же, либо хорошим, либо таким же, ну, твердым, жестким, да, и понеслось. Мстят за то, что понимают, что работа над собой – это насилование своего разума, это изнасилование. Это так же тяжело, как за вот здесь по щелчку взять и бросить, допустим, наркоту, если ты наркоман несколько лет, бросить алкоголь, если ты алкоголик там несколько лет. И когда человек видит, что другой это смог, а у него не получается, запускается вот эта мстятина. Вообще факторов очень много. Ну, видите, я почему-то всегда, когда вы пишете комментарии, я читаю бамбуча. Я прошу прощения, но я вижу, что там немного иное слово, но что-то как-то так. Это не со зла. Смотрите, вот это кармические родовые аспекты, проработка на то, что на самом деле разобраться, кто на самом деле ваша семья. Понимаете? Бывают такие ситуации, что самого лучшего друга ты обретаешь лишь тогда, когда ты родишь и вырастешь, это твой ребенок. И ты не, ну вот реально по факту даже друзей таковых нет. Ни в матери, ни в отце, ни в брате, ни в этих же друзьях, у мужа, либо в жене. Да всякое бывает. Мстят, да, глубоко несчастные люди, это факт. Когда ты наполнен, у тебя есть цели, тебе просто некогда. Тебе неинтересно, потому что ты зажигаешься абсолютно иными энергиями. Но порой, особенно когда провоцируют, почему бы и нет? Приходит время, и ты отдаешь человеку то дерьмо, которое он скидывал на тебя. Так что вот так, ребятки. НК, я не знаю насчет прощения, прощать вам или нет. Это вам решать. Это решать только вам. Понимаете, лично мое мнение.
Человеки, люди, которые сами по себе не заточены на прощение, мы на это не способны. Давайте будем честны, человек не каждый ради своего же ребенка меняет себя. А дети это единственное, что хоть как-то приближает нас к безусловной любви, которой нас любят высший абсолют. Так вот прощение, когда мы на это не способны. Когда оно происходит, это прощение? Когда ты понимаешь, что тебе вернулось все то, что было несправедливо отобрано, предано и тому подобное. Можно заехаться, помешаться и мстить всю жизнь на это потратить. Можно забыть, заняться своими делами, у каждого свой подход. Но может пройти время, вам вернутся ваши блага. Но вы так и не простите человека. Знаете, как это легко определить? Когда вы его увидите, либо он снова появится в вашей жизни, первое, о чем вы подумаете, предаст, он снова это сделает. Если вы это думаете, вы не простили. И не простите никогда. Но вы просто до этого жили, шли к своим целям. Или же вы мстили. И не могли я должна простить, а мне тяжело, не получается. Да забейте вы хуй, все, я не прощаю, потому что ты мразь, блядь, конченая. Ты предала или предал меня. Ты унижал, ты, допустим, там, я не знаю, что еще делал этот человек. Ты сплетничал, ты воровал, ты с помощью магии, блядь, ресурсы забирал. Либо же ты там с кем-то меня обсуждал, грязь пролил, не пойми из-за чего, пока тут же тебе рассказывает, блядь, как у тебя дела, а вчера вечером бухал с кем-то, блядь, и на тебя там ушат помоев влил. Я не собираюсь тебя прощать. Понимаете, слово «прости» при определенных ситуациях, это как, возьмите, поставьте цветы в разбитую вазу, которую вы склеили. Слишком поможет? Надолго ли? Не нужно, если ты ценишь человека, если ты любишь человека, не нужно, сука, создавать такие ситуации, за которые тебе придется просить прощения. И не надо говорить, что бес попутал, блядь, я перепил, я послушал, я повелся. Это все отговорки. Это все сраные отговорки. У каждого человека, абсолютно у каждого, на доли секунды перед принятием таких решений есть щелчок, который говорит, блядь, стоямба, нельзя. А что будет, а последствия? Оно тебе надо? И тут начинается, плевать, раз живем, меня ждет лучшее, там, бла-бла-бла-бла-бла. Или же, да, я не иду на это, потому что я беру ответственность за чувства, за доверие, за эмоции другого человека, потому что я знаю, что он в меня это вкладывает. Бывает, когда дети предают. Дети вообще неблагодарное создание, хочу я вам сказать. И это нормально. Ребенок рождается и считает, что весь мир должен вертеться вокруг него. Дальше вопрос воспитания. И все. Для детей это нормально. И опять же таки, Жанна, вот смотрите ситуацию. Если вы считаете предательством, что ребенок, бросил институт на 3-м курсе и начал разрисовывать футболки, потому что ему прет, а не выучился, допустим, на стоматолога, потому что это, прибыльно в наше время, то предает ли ребенок вас на самом деле? Может, вас предает, но себя при этом не предает. Понимаете? Тут же, ситуации абсолютно различные бывают. Ольга, это происходит, знаете почему? Потому что их бесит, что вы проработали в себе то, что они не могут в себе проработать. Вот и все. И начинается вот это могуйство, вот эти вызовы, блядь. А может я верну... помните песню Серова? А может ночь не торопить и нам обратно повторить? Или что-то вроде этого.
Вампирятина, да и все. Андрей, а это к чему? Это и так понятно. София, не можете простить, не прощайте, но не живите в этой обиде. Она вас сожрет. Работайте на опережение. Я заранее знала, что будет с моим бывшим за несколько лет до того, как с ним это случилось. Я ему это проговаривала. Обесценили абсолютно все. Своих мозгов ты человеку никогда не вставишь. Знаете, это из области только Бог простит, да? Наша задача организовать их встречу как можно быстрее. Сделайте все для того, чтобы себе вернуть свои блага, а остальное сделает Вселенная, боги и Абсолют за вас. Соблюдайте кодекс, и поверьте мне, к вам ничего не пристанет, не прилипнет. Ольга, откаты бывают всем, абсолютно. Никто, блядь, не исключение. Никто у нас тут за последние 2000 лет по воде по воде ходить не научился. Это был сарказм, если что, и юмор. В тему опрощения, Андрей, я считаю, что с вашей точки зрения, если, допустим, из-за кого-то умирает ваш ребенок, рано или поздно отберут у него, того человека, что-то очень дорогое для него. Это не обязательно его ребенок будет. Может, этот человек плевать и срать хотел на своих детей, а он просто сытся, чтобы у него его машинка была наполирована. Вот просто, вещи любит больше, чем людей. У него заберут эту машинку. Понимаете? Инна, у вас просто более высокие обороты. Простить предателя значит предать себя. Или можно сказать еще, вы правильно, я с вами солидарна на все 1000, здесь процентов. Почему? Потому что простить предателя это как вложить человеку в руки ружье и разрешить ему снова выстрелить после того, как он с первого раза не попал. Так что у вас просто уже, знаете, четкие, определенные, жесткие границы и рамки. В первую очередь перед самой собой. Это уже просто новый уровень. Все, ребятушки, на час зашли, хотя хотела покороче. Осознанным добра этого мира, кому есть что сказать, пожалуйста, дописывайте в комментариях. Еще, кстати, 2 дня, кто хочет на закрытую трансляцию на Имболк, 2 дня осталось. Пишите в личку. Всем пока-пока.